читать стихи. Моралов Георгий, 9 класс, 15 лет. Александр Александрович Блок, скифы. Миллионы вас, нас тьмы, и тьмы, и тьмы. Попробуйте сразиться с нами. Да, скифами, да, азиатами, с раскосыми и жадными очами. Для вас века, для нас единый час. Мы, как послушные холопы, держали щит между двух враждебных рас. Монголов и Европы. Века, века ваш старый горн ковал и заглушал грома лавины. И дикая сказка был для вас провал. И Лиссабоны, и Мессины. Вы сотни лет глядели на восток, копя и плавля наши перлы. И вы, глумясь, считали только срок, когда направить в пушек жерлы. Вот срок настал, крылами бьет беда, и каждый день обиды множит, и день придет. Не будет и следа от ваших пестумов, быть может. О, старый мир, пока ты не погиб, пока томишься мукой сладкой, остановись, премудрый, как Эдип пред сфинксом с древней загадкой. Россия, сфинкс, ликуя и скорбя, и обливаясь черной кровью, она глядит, глядит, глядит в тебя и с ненавистью, и с любовью. Да, так любить, как любит наша кровь, давно из вас никто не любит. Забыли вы, что в мире есть любовь, которая и жжет, и губит. Мы любим все, и жар холодных чисел, и дар божественных видений. Нам нет на все, и острый гальский смысл, и сумрачный германский гений. Мы помним все, парижских улиц ад, инсьянские прохлады, лимонных рощ далекий аромат и Кёльна дымные громады. Мы любим плоть и вкус ее, и цвет, и свежей дымной плоти запах. И виноваты ли мы, коль хрустнет ваш скелет в тяжелых, нежных наших лапах? Привыкли мы, хватая под узцы играющих коней ретивых, ломать коням тяжелые крестцы и усмирять рабынь строптивых? Придите к нам от ужасов войны, придите в мирное объятье, пока не поздно, старый меч в ножны. Товарищи, мы станем братьями.